Капуцин по кличке Джек, точно такой же, как в «Пиратах Карибского моря», теперь есть в Самарском зоопарке. Настоящий чертенок, улыбается сотрудники зверинца. Сообразительный, шумный и непоседливый. Сосед Джека – его полная противоположность, стеснительная зеленая мартышка. Его только э, забрали от мамы, хотя он и такой, ну, относительно взрослый, да, год с лишним. Но все равно первые дни мамы не хватало ему. А последние, вот сколько, два-три дня, видимо, взялся на своего соседа, что здесь тоже можно веселиться, и вовсю прыгает по клетке, радуется жизни. На всеобщим любимцем стала обезьянка по кличке Саймон, потому что он единственный, кого можно взять на руки. Сегодня в Самарский зоопарк мы приехали не с пустыми руками, а, как видите, с такими подарками. Вот только новым питомцам такой подарок оказался не по зубам. Саймон из семейства цепкохвостых, а официально его вид называется биличий саймири. Он самый маленький и молодой среди своих сородичей в зоопарке. Лакомиться предпочитает вовсе не бананами. Насекомые. Это ее самая любимая еда. Особенно сверчков. Она их сразу в две лапки берет там по пять, по шесть штук и потихоньку с двух рук начинает их кушать. Познакомиться с Саймоном поближе и сделать фото может каждый посетитель. По вторникам и субботам с часу до двух в зоопарке проходит акция «Погладь меня». Валерия Макарова, Максим Гусев. События.